итак, парадокс ситуации. Вся Украина, можно сказать, изнемогает под натиском снега. Вот, везде завалы, наметы, так называемые, на украинском языке. Вот, у нас в Одессе вот такая вот погода, как сказал классик, мороз и солнце, день чудесный. Но снега у нас не видать. Кое-где там, как говорится, маленькие островки есть, но не у нас. При этом мороз очень хороший. Вот, сейчас минус 15, но это нас, конечно же, не останавливает. Сегодня мы в очередной раз, благодаря сети оружейных магазинов «Ствол», приехали на стенд, где будем тестировать оружие. Смотрите в нашей программе. Сеть оружейных магазинов «Ствол» представляет все необходимое для настоящего мужчины. Беретта, Бенелли, Любольд, Сваровски, Викторинокс и еще более сотни всемирно известных оружейных брендов, а также пневматика, ножи, оптика, одежда и аксессуары, полная линейка продукции Беретта. Охота, спорт, безопасность. Выбор на любой вкус в сети магазинов «Ствол». Недаром в древности говорили, что старый воин, мудрый воин. В отличие от Артема, я сегодня перчаточки не одел. И как-то минус 15 чувствуется моментально. Я все время в карманах их отогреваю. Артем, что сегодня... Да, здравствуй. Что мы сегодня будем рассматривать здесь, тестировать? Ввиду того, что охотничий сезон у нас как бы закончился. Ну, по сути, да, осталось еще только там пару недель ветеринарного отстрела на хищника. А по сути, да, охота закончилась. Но, тем не менее, я больше чем уверен, что у многих моих товарищей, братьев по оружию, есть непрекращающееся желание продолжать стрелять, несмотря ни на что. Мы решили эту передачу посвятить такому классу оружия, как мелкокалиберные винтовки. Ну, собственно говоря, пожалуй, и начнем сегодня с да? Чеха. Да. Прошу поближе. У нас первым номинантом идет чешская винтовка марки 452 2E, произведенная в Чехии. Сейчас я даже сниму перчатку. Ну, я тебе скажу, когда я ее только вот первый раз увидел, да, она мне очень напоминает старую такую царскую трехлинейку, только в миниатюре, ну как-то так, внешне. Ложа Штуцен. Ну, собственно говоря, что у нас здесь есть? Она самая простая. Это магазин. Естественно, под боеприпас 22 ЛР. Это прицельная планка, это возможность крепить оптику. И, собственно говоря, наиболее простая, проверенная временем конструкция – болтовик, то есть болтовой затвор. Что она может? Я предлагаю переходить сразу от слов к делу. Итак, мы берем 5 патронов марки Subsonic, 315 метров в секунду. Снаряжаем отъемный пластиковый магазин винтовки чешская сброевка и досылаем магазин до щелчка, досылаем патрон в патронник и проверяем стрельбу. Ну, как видите, отдачи не то что нет, ее просто не существует. Не существует, то есть он просто, ну, то есть это абсолютно изящно, легко, да и сам звук вы слышите практически отсутствует, и громкость не больше, чем у пневматического ружья калибра 4,5. Отстреляли. Ну, это был тестовый прострел, скажем так, карабина. Почему? Потому что нужно было в любом случае убедиться, на улице температура у нас сегодня минус 15. Предварительно я пролил основные металлические детали механизма обычной смазкой ВД-40, которая не густеет на морозе и позволяет, в общем-то, винтовке оставаться в правильном состоянии. Теперь проверим, что же она нам покажет, работая, например, по классической мишени для такого типа оружия, по бумаге. Для определения дистанции до мишени мы используем новый люпольдовский дальномер RX 1000i. Итак, он работает очень просто. Зажимаем кнопку, наводимся на бумажную мишень, нажимаем кнопку еще раз, и он выдает дистанцию 41 метр до мишени. Я думаю, вполне достаточно для тестового отстрела. Для сегодняшнего теста нам не принципиально, какую именно бумажную мишень использовать. Разряжаем оружие, оставляем его на стойке и идем смотреть результат.
первый выстрел на холодный ствол, все-таки температура и ствол не прогретый был, я подчеркиваю, то есть мы достали из чехла сразу. А я, главное, знаешь, хочу сразу попросить прощения, потому что руки в карманах, они просто Ну, у меня тупеют. тоже, да, руки в карманах, честно сказать, просто холодно. Ну, в принципе, вполне достойный результат, с учетом, что карабин, естественно, не пристрелен, прошу прощения, не карабин, а винтовка, конечно же. Что у нас пойдет следующим номером нашей программы? Это сюрприз. Хорошо. Ну, я так понимаю, что это сюрприз из магазина китайских игрушек, да? А вот и нет, это американская винтовка от компании Ruger, модель SR-22. Стоит отметить, что вообще компания Ruger выпускает знаменитую линейку, которая называется 10.2. Это, наверное, одна из самых знаменитых мелкокалиберных винтовок в мире вообще, с огромным количеством модификаций. Но сегодня на тест для разнообразия, чтобы, может быть, удивить кого-то и показать что-то новое, я взял такую действительно винтовку в стиле хай-тек, то есть она изготовлена в модном тактическом стиле с некоторым копированием знаменитых тактических автоматических винтовок М4. Ну, собственно говоря, что мы имеем? Это алюминиевый радиатор, который позволяет держать ствол. Вот я как раз тебя хотел спросить, собственно говоря, почему такая Почему? Потому что очень удобно при скоростной стрельбе, чтобы уменьшить подрост ствола. Многие спортсмены, кто стреляет, например, в практической стрельбе, удерживают карабин вот так. То есть это позволяет сжигать руки и тем не да, менее. да, это позволяет не касаться ствола и в то же время минимизировать нагрузку. Особенность этого агрегата в том, что у него нет механических прицельных приспособлений. То есть он у нас здесь приспособлен только под крепление оптики, оптического прицела, либо коллиматорного прицела. Но тем не менее для поражения мишеней на ближних дистанциях вполне достаточно и, в общем-то, такого. Вот сейчас мы попробуем, что же он может сделать даже без установки оптики. Еще одной особенностью этого карабина от компании Ruger является то, что они используют магазины роторной конструкции. В данном случае у нас 10-зарядный магазин. Вот особенность, то есть патроны расположены по кругу и, соответственно, поддаются также. Заряжаем и проверяем. Стреляй. Скажи мне, ну вот сейчас вот, допустим, прицельную стрельбу ты же не можешь на нем вести, да? А я предлагаю сейчас поставить металлические тарелки, которые мы используем обычно для наших экспериментов с гладкоствольными ружьями, да. И просто вот по стволу сейчас мы попробуем поразить несколько мишеней, возможно, не с первого раза. Не, ну если ты попадешь, так это вообще будет красота, учитывая, что навеса нету на ней, да, прицельного. Мы сейчас это и проверим. Опять набиваем магазин, что, к слову сказать, делается гораздо медленнее, чем происходит сам процесс непосредственной стрельбы. Да, но я со своей стороны хочу добавить, что все интереснее и интереснее теперь наблюдать, да? Как Артем попадет без чего-либо по мишеням, без прицела. Все готовы? Да. Тогда проверяем. Досылаем магазин, патрон в патронник. Главное пристреляться. Ну и вот что это такое было? Да, собственно говоря, это еще один участник сегодняшнего теста. Относительная новинка, достаточно давно мы не завозили их на территорию Украины. И вот с этого месяца можем снова начать радовать поклонников стрельбы из мелкашки. Это модель от известнейшей компании Browning, называется она Buckmark. Сделана она, в общем-то, на базе пистолета. Изначально был разработан пистолет компании Browning для спортивной стрельбы целевой. То есть вот, собственно говоря, сделав так, в принципе, вполне понятно, из какого пистолета примерно оно было. Да, специалисты компании Browning добавили достаточно удобный такой эргономичный приклад, удлинили ствол, механика.
я смотрю, знаешь, у тебя винтовки все меньше, миниатюрнее, знаешь. Скоро будет вот вообще такая маленькая, небольшая. Скажи мне, чем принципиально она отличается от предыдущих наших? Ну, принципиальная компоновка — это магазин непосредственно в пистолетной рукоятке. Вот, то есть пистолетная компоновка. Вот. А, собственно говоря, все остальное — это обычный полуавтоматический мелкокалиберный карабин, очень качественный. Скажи мне, пожалуйста, давай вот у меня просто есть предложение, немножечко усложним задачу, да, то есть Например? по недвижимой мишени ты попадаешь, это Так. мы в этом убедились, есть предложение. Пострелять по почти движимой мишени, по шарикам. Ты привез с собой шарики. Да, резиновые, надувные. Ну, попробуем. Попробуем в программе «Приключения рыбака Добро. и охотника». Это не то чтобы день рождения, и не то чтобы какая-то примета, потому что их два. Это на самом деле мишени. Вот. Сейчас на дальнее мишени вот эти шарики привяжем и будем по ним попадать из мелкокалиберной винтовки. Ну, точнее, не мы будем попадать, а Артем вместе с программой «Приключения рыбака и охотника». У вас улетело. Блин, где он? Всю жизнь мечтал. 15-градусный мороз, бегать за шариками и привязывать. Очень такая активная физкультура. Продолжаем. Вот, кстати, неоспоримым и явно ярко выраженным достоинством конкретно этой модели Браунинга является наиболее удобный из всех, по крайней мере, сегодня присутствующих мелкашек магазин, потому что оттягиваем левым пальцем направляющую и просто легко даже на морозе набиваем магазин. Очень здорово. Все, стой. Ну куда ты пошел? Ты что, пошел отсюда? А чё, ты говорил, ближе подойти можно. Не, ближе нельзя. У нас все по чесноку. Да, мы Это сделали. победили. Так, после уничтожения воздушных шариков, это немножечко, конечно, комично И выглядит. чайки с кульком. Да, и чайки с кульком. Представляй, пожалуйста, следующего участника нашей так называемой программы. Легко. Четвертый участник нашего тестирования — это такой карабин, выполненный в версии Military Style для поклонников этого стиля. Это карабин от немецкой компании GSG. Внешняя копия знаменитого пистолета-пулемета МП-5 от компании Hikmet. Но на самом деле здесь в принципе есть, конечно, от его прообраза боевого ряд отличий. В первую очередь все тот же самый калибр 22 ЛР, позволяющий достаточно бюджетно и весело проводить время в тирах и на открытом воздухе ввиду дешевизны боеприпаса. Ну давайте посмотрим, что же он может. Ну, а у меня, как у человека достаточно приземленного, это оружие вызывает ассоциацию с компьютерной игрой Counter-Strike. Несомненно. Видимо, оттуда они и взяли. Итак, у нас все тот же классический магазин емкостью на 10 патронов. Забиваем его И показываем. и показываем, что же он у нас может. Он обладает достаточно приятной опцией, которая позволяет... Так, еще один патрон мы потеряли. Благодарю, да. Холодно. Холодно, пальцы. Он позволяет... Это опция магазина. Позволяет достаточно быстро даже на холоде набивать. Благодаря пластиковой направляющей, которую мы сдвигаем пальцами. Так, сегодня у нас издевательство над шариками было, а теперь издевательство над баллончиками с красками. Креативный такой подход. Ну, это к позволяет мишеням. немножечко похулиганить. Сама передача у нас сегодня такая достаточно развлекательная в первую очередь, поэтому, наверное, выбор таких мишеней оправдан. Да. Твой комментарий по поводу работы этой винтовки. Ну, GSG, в общем-то, достаточно известная модель, все ее достоинства, недостатки давно известны. Я бы порекомендовал конкретно эту модель в первую очередь поклонникам такого стиля. То есть, конечно же, в первую очередь это карабин для тренировочной развлекательной стрельбы, который позволяет при достаточно небольших затратах на боеприпасы, с учетом их стоимости, в общем, как я говорил раньше, весело проводить время
бахая, в принципе, Компании огромному количеству друзей. мишеней. Да, Да. Ну, а мы переходим к завершающему Последнему, участнику да? сегодняшнего обзора. Вместе с программой «Приключения рыбака и охотника». Ну что ж, очередной шедевр Артем предоставил Достаточно нашему вниманию. футуристический дизайн. Да. Расскажи, пожалуйста, Ну, о нем. Это, в общем-то, наверное, в сегодняшнем тестировании наиболее хай-тековый такой экземпляр от компании Magnum Research, также известная американская компания. Вряд ли для многих это будет новинкой, потому что данные винтовки от этой компании достаточно давно уже присутствуют на рынке Украины. Но, тем не менее, что мы имеем? Это очень точная винтовка с таким же роторным магазином, как у его предшественника от компании Ruger. Ну да, в перчатках это неудобно, совершенно да. неудобно, но пальцы Ай-яй-яй. уже просто отказывают. Тот же самый роторный магазин, собственно говоря, на самом деле часть комплектующих делается на одном и том же заводе, как для винтовок от Ruger, так и для винтовок от Magnum Research. Но что мы имеем здесь? Специально, в общем-то, для того, чтобы показать повышенную функциональность, мы все-таки решили на последнего участника поставить коллиматорный прицел, так сказать, несколько расширить диапазон и получить больше веселья от стрельбы. Да, мне сказали, что здесь ствол отличается какими-то отдельными. Ствол графитовый, то есть он очень быстро нагревается и точно так же быстро теряет температуру, что позволяет вести достаточно интенсивную стрельбу. В остальном, это ортопедическая ложа, щека. Мне которая нравится сама позволяет- фраза ортопедическая ложа. Обычно ортопедические матрасы, обувь, там, стельки. Несложно. Хорошо. Можно назвать ее как-то по-другому. Да. Вот. Что мы сейчас будем? Поскольку мы все-таки поставили коллиматорный прицел, это не та оптика, которая подходит для поражения дальних мишеней, но все-таки мы сейчас привяжем какой-нибудь, например, тот же шарик, который у нас, как выяснилось, есть в наличии. Да, и попробуем поразить мишень на какой-нибудь дистанции уже более удаленной. Я открою страшную тайну. до 100. Дистанция, в район 100 метров. Смотрим. Берем все тот же самый лазерный дальномер и замеряем дистанцию до мишени. Дистанция до мишени у нас. Так, смотрим, сейчас, секундочку, вбивается у нас. 82,4 метра. В общем-то, достаточно непросто, я боюсь, будет попасть по этой мишени. Все-таки мы это сделали. Несмотря на ветер, несмотря на все препоны, у нас это все-таки получилось. Сеть оружейных магазинов «Ствол» представляет все необходимое для настоящего мужчины. Беретта, Бинелли, Любальд, Сваровски, Викторинокс и еще более сотни всемирно известных оружейных брендов, а также пневматика, ножи, оптика, одежда и аксессуары, полная линейка продукции Беретта. Охота, спорт, безопасность, выбор на любой вкус в сети магазинов «Ствол». Так, ну что, тут уже на самом деле уже продрогли окончательно бесповоротно. Не полслова. Вот. Честно говоря, меня ты, конечно, поразил, потому что при сильном ветре оружие не пристреленное, ты все-таки умудрился попасть. Это заслуга Почти 100. точного ствола, и, в общем-то, с оптикой было проще. Я понял, твои ощущения по этой винтовке. Исключительно положительно. Ложится, мы уже говорили про то, что у оружия этого класса нет ни малейшей отдачи, может стрелять даже несовершеннолетний ребенок, в общем-то, отрабатывая навыки стрельбы, что, в общем-то, и делается в спортивных секциях, только чуть-чуть другими типами оружия. Я могу только порекомендовать, в общем-то, любую из этих моделей для веселого времяпрепровождения. Ну, что еще добавить? Собственно, выбирать, конечно же, вам. А мы благодарим сеть оружейных магазинов «Ствол» за помощь в предоставлении съемок в программе «Приключения рыбака и охотника».